Всем привет! Ремонт старенького компьютера. Здесь заметил уже вздутые конденсаторы. Вот слева возле видеокарты и тут возле USB. Так, вроде больше ничего нету. И вот еще один возле портов USB. Ну, сейчас сниму материнскую плату и продолжим. Вот старые конденсаторы выпаяны. Сейчас паяем новенькие и будем собирать. Ну вот, запаяли 3 штучки. Сейчас будем собирать в корпус и проверять. Ну вот, собрали компьютер. Сейчас попробуем включить первый запуск.
Кулеры закрутились. Трещится так. Ну вот, теперь и загружается компьютер, а то ж вообще не грузился. Ну, все, ремонт закончен, спасибо за внимание. Тестировать уже не буду, был старый такой компьютер, ему толку тестировать. Главное, чтобы он для работы сойдет.